Так, кого мы догнали? Смотрите-ка на него, а. Увидел. Сейчас мы тебя накажем. Иди сюда, товарищ. Иди сюда. Опа! Иди сюда. А? Газ в пол видно жмет. Ай, блин, если бы не встречка. Повезло тебе, повезло. В этот раз тебе повезло. Надо было видеть его лицо. Он, по-моему, лицом помогал нажимать. А куда он поехал? Куда он поехал? Парни, всем здорово. Ты знаешь, что есть? Ну, я так думаю, что рамки. Погнали. То есть ты думаешь, что есть светящиеся рамки? Может, не светящиеся, но с логотипом там или еще что-нибудь. Лого? Да. Начнем сначала. Опачки. А, это номера без флага, да? Да. То есть это Ну-ка сюда, поднеси. новый образец. То есть это все по закону, это все можно устанавливать. То есть получается, видишь, буквы немножко жирнее. То есть можно выбрать, получается, без флага, без этого, чтобы груз посередине был. И можно сделать, чтобы сами буквы, цифры были пожирнее. Угу. Видишь? Угу. Это раз. Далее идем. Опа, и мне что ли? Да. Нифига себе. Подарок. Ну как? Круто. Это же твои номера? Да. Не ошибся? Ну, вроде нет. По закону это разрешается. Круто. Парни, в общем, если хотите кому-то сделать подарок, если хотите сами выделиться, то на номера я ссылку оставлю в описании. То есть просто как за рекламу, ну, люди прислали вот такие номера, то есть 2 штуки. То есть сами изготавливают. И Они квадратные, да, могут делать для японцев? все. В общем, я в описании оставлю ссылку на инстаграм флага нет МСК. То есть там, соответственно, вы можете пройти, и в кратчайшие сроки очень быстро делают парни. То есть можете приобрести себе номера по новым стандартам. То есть в ГАИ их получить нельзя. То есть пока еще до них как бы дело не дошло еще, но их можно в принципе заказать. То есть ты присылаешь просто размер, никакие документы, ничего не нужно, ничего. Просто это реально, ну, как транспортная компания прислала. Суть такая, что вы можете также приобрести на американца или на японца квадратные сзади, чтобы не переделывать какие-то таблички, рамки. В общем, Коля себе на Infiniti тоже поставил номера без флага. Тебе хоть один человек сказал, что, ну, выделил тебя как-то из толпы? То есть их особо не заметно, да? То есть если только присматриваться или показывать? Ко мне никто не подходил еще. А что делаешь? Да, блядь, короче, вот, владельцам многих машин. Да, на другую дверь можешь проверить, что-то. Я уже понял, тебя что закачали. Короче, не работают фиксаторы. Двери, можно на задней проверить. То есть, особенно когда ребенка сажаешь, там ветер или еще что-нибудь, постоянно эта дверь туда-сюда. Фиксатор ты имеешь в виду вот на этой детали? Да, ограничители. То есть нету ни среднего положения, ни крайнего. Вообще просто. В общем, болезнь всех японцев. Да. Не прям досконально всех, но сколько японцев были везде. Вот Mazda у меня была тоже CX-7, там их вообще не было. Вот такие вот штуки купил на 4 двери. 1000 рублей стоит примерно. А что, на Сузуки подходят они? Ну, там написано, какие модели, там внутри инструкция, как делается. Слушай, а Кашкая нету здесь. Угу. Ну, наверное, другая технология. Я на Кашкае менял, там таких резиночек нету. Я поменял полностью сам фиксатор, саму эту палку. А То есть, стоит? по-моему, тоже около 1000 рублей отдал. Ну, это надо. А, ну вот, на картинке нарисовано. В общем, я поменял, получается, вот такую деталь в сборе полностью. Но нашла без резинки. Открутил карту, открутил колонку, рукой просунул, завел и прикрутил на 2 болта на 10. Опять съемка, да? Я не фотогеничный. Да ладно. Здравствуйте. Я там напишу потом. Напишу, что тебя видели. Здорово, Андрей. Мне вечно они говорят, все, что это, как его, мы Мишу смотрим, а ты кто? Так. Это в Новгороде? Ну я же тебе рассказывал, парень с Новгорода. Дима. Ага. Говорит, что типа, о, я его постоянно смотрю, говорит. Вот, я говорю, что ты меня там не видел? Он говорит, нет. Ну, может, только основной канал смотрит. Что тебе рассказать? Я тренируюсь, держу камеру, чтобы не тряслась, я не записываю. Мне же интересно, что вы тут делаете? Закрылись, блин. Ну ладно, будешь сегодня рекламировать? Настоящие котлеты, только в 3 соуса в Великом Новгороде. Большая Санкт-Петербургская, 33. Приходите, всегда ждем. Вот сейчас молодец, да. Да. Чем больше... Ну ты все остальное обрежешь там, да? Что? Ну, Продиджи? Не нужно. Нет, Prodigy не надо. Понятное дело, Можно да. включить. Опять заново. Слушай, я буду в А Новгороде ты когда там великом. будешь? А вот Коля сказал, будет заезжать.
Я, естественно, не, если я буду Коля сказал, мало и в прошлый раз, проездом. я, говорит, поеду в Санкт-Петербург, специально в Новгород заеду. Не-не. А потом сказал, что там нифига, там крюк надо делать, дорога слишком Не, большая. когда я в деревню поеду, тогда Да, да, да. да. Ну ты мне обязательно 3 позвони. соуса. 3 соуса, да, ты мне Ну позвони. ты понимаешь, что Коля сразу будет делать анбоксинг на свой канал? Да. Так, Без предупреждения. Придем. так Понимаешь? это понятно, я же позвоню, скажу, приедет это. А самое очень интересное, у меня там практически сейчас вообще все кировские разработки. А как это получилось? Ну потому что местные Не хотят. не хотят работать. И че, кировских туда, за это, поедут туда? Повар у меня еще Женька работает кировский. Что за Женька? Чихута, Чехута. да. А где он работал? Ну он работал в Мурманске, сейчас у меня работает. Это чисто из-за того, что 3 соуса такой крутой, поэтому, да? Да почему? Потому что нету местных никого работать, а он работает безукоризненно. Хорошо работает, мне нравится. Зря ты сказал про чехуту, сейчас переманим его. Кто? А он гаишником не работал? Нет. Да молодой, ему там 22 года. А. Ладно, Андрей, будет возможность, обязательно в 3 соуса заедем. Обязательно заезжайте. Коля, ты там, да, свой, как там, сделаешь? Да? Ты вам понравится, серьезно? Да, очень. Доставка есть по городу? Конечно, обязательно. А ты сам там берешь что-нибудь? Да, обязательно. Всегда. Я вообще люблю фастфуд. Почему Харя мне такая? А ты можешь показать сейчас? Всегда обещает, что показать. Фастфуд. А? Фастфуд можешь? Как показать? Ну, там Меню, ассортимент, меню, там, да. менюшка, прайс. Нет, ничего такого у тебя сейчас. Ну, можно в телефоне, может, есть. Я могу выключить, просто ты поищешь. 5 секунд буквально. Боишься? Я не боюсь. Поищи. Ну, давай поищем. Так, Андрюха пошел по делам. Ну, рассказывай, что. Короче, вот, вот эти штучки стоят в заводском исполнении. Видно, да, что их счесало по полной программе. Из мягкого, видать, какого-то пластикового. Вот это уже тюнинг, так, я не знаю даже сказать. Очень твердый, на вид как резина, но на самом деле очень твердый какой-то пластик. Сколько стоит? 1000 рублей на все 4 двери. На 2 двери передних 500 рублей. Вставляется в это. Потом обратно все собирается. Дальше попробую собрать. А она находится в этом месте, да? Здесь? Да. Ну, то есть вот эти губки как раз они вот здесь ходят, и вот в этом месте их получается стирает. В общем, вот заменил. На задней двери она еще карта не собрана. Раз положение, 2 и 3. 3 положения. Все четко фиксируются. Также на передней. Потом перееду, сделаю на задней двери, ой, на той стороне, на левой, на правой. Все, фиксация работает. А пацанам скажешь за флагнет? Точка. Ну, классные номера у меня один, тем более там он немножко ржавый был, офигенные номера, новые, смотрятся офигенно. Конечно, то, что флага нету, это я не знаю, как бы люди не все даже заметили. Ну, как бы я выложил фотку в Инстаграм там с номерами и написал блатные номера. Люди подумали, что типа 858 это считается блатные, а я имел в виду немного другое, то, что отсутствует флаг. А 3 соуса? 3 соуса я не был. В общем, получается, Андрюха сейчас скинул ссылку, ушел. Вот их 3 соуса Великий Новгород, то есть вот группа. Слушай, я не знал, что, оказывается, на эти самые хот-доги есть сеты. Представляешь? Что за сет? Хот-дог пати сет, 770 рублей. Ну, давай просто ради интереса, что это такое вообще. Получается, за 770 рублей ты получаешь вот такой набор сразу. На 4 человек, да? Так. Гирос, бизнес, гурман, комбо. Ты представляешь у них сколько? Турецкий гирос. Ты хоть раз пробовал гирос? Да. В Геленджике в этом году попробовал, мне не очень понравилось. Ну, будем в Великом Новгороде, скажем так, заглянем. Здорово, парни. В общем, какие у нас новости? Заказали новый аккумулятор на Ниву. Нива будет ездить. И, опять же, следуя вашим комментариям из прошлой серии с Каеном, вы посоветовали сделать вот такой вот, ну, как вы пишете, носик, да, то есть это штуцер, который, я так понимаю, что будет интегрирован вот в это отверстие, то есть радиатор, но он нормальный, то есть он оригинал, покупать, наверное, мы не будем. Поэтому попытаемся сделать вот такую вещь, для того, чтобы все это дело функционировало. Возможно, что даже крепче будет, чем с завода, потому что здесь носик примерно на 2 сантиметра торчит, и он реально просто, ну, задел чуть-чуть и обломил. В общем, вот эта вещь будет установлена. Далее идем. Покажи вот это, пожалуйста. Вот они, получается, трубы. К ним крепятся даунпайпинги. Даунпайпы, которые мы отправили в Москву. То есть в Инстаграме я фотку сделал, где с ними стою. Только что приехали с Апатит, отправили транспортной компании в Москву. То есть те парни, которые занимаются турбинами, сказали, говорит, А4.5 говорит, не найти. Поэтому будем ставить А4.8, будет тюнинг, плюс как бы идет ресурс.
Плюс идет у нас потенциал на увеличение мощности, то есть даже, возможно, будем делать Stage 2, я не говорю уже про Stage 3. Поэтому турбины в процессе, коллектора отправили, также даунпайп отправили, ну, соответственно, к тем парням, которые этим всем занимаются. То есть контора серьезная, будем делать. Далее, по поводу мотора. Миша Ходос вчера скинул видео в интернете, где, собственно говоря, они показали, что они сделали. На самом деле, там же присутствовал Серега, отфотографировал мне все, чтобы не получилось, как в прошлый раз. Говорит, пацаны, говорит, сразу дефектуйте, смотрите, то есть мало ли что, какая гильза закрывает и так далее. По фоткам и по видео, по красоте. То есть Миша Ходос, получается, блок отгильзовал, также сделал хон и также, получается, притер верхние поверхности. Остается дело за малым, то есть мы заказали запчасти, болты новые и вкладыши, для того, чтобы все это дело потом собиралось. Я думаю, что на следующий день, возможно, на следующей неделе мы это все дело увидим уже в сборе. И возможно, что мы сами поедем в Москву принимать, скажем так, наш, ну, не товар, принимать наш двигатель после ремонта. И возможно, мы лично уже просто вот так вот, Мишаня, здорово, будем ручкаться с Мишей Ходосом. И, соответственно, возможно, к этому моменту уже сделается турбина. То есть это все так относительно, но процесс идет. По поводу вообще мотора, подтянулись такие люди, как Олег Кудрявцев, братья Богдановы, ну и, соответственно, сам Миша, даже его отец. То есть, ну, по большому счету, есть где-то какие некие советы, где, собственно говоря, идет некий хайп. Я только за. Мне самое главное, чтобы наш Каен все-таки в итоге поехал. Поэтому обсуждения в интернете идут. Кто-то прав, кто-то, допустим, прав, но не совсем. У кого-то своя технология. Да, все дьявол, скажем, тащат на себя. Но по факту, если так разобраться, самое главное, чтобы был нормальный конечный итог. По поводу братьев Богдановых, у них вроде бы есть блок от Porsche Cayenne. Ну, я написал комментарий, то есть я общаюсь. И, соответственно, там сразу написали, что мы, говорит, в дальнейшем его не собираем, мы только делаем, гильзуем. Поэтому, собственно говоря, Миша этим занимается, потому что он и гильзует, он и собирает. Ну, Олег Кудрявцев тоже также прокомментировал ситуацию с вентиляционными окнами. Прям просто беда какая-то с этими окнами. Кто-то говорит, потеря мощности, кто-то говорит, эллипс какой-то получится. У всех разные свои теории. Но посмотрим, как будет в итоге. То есть посмотрим, что сделает Миша. Посмотрим, как это будет работать, и лишь бы все это дело работало. Вот такие дела. В интернете хайп идет. Самый популярный блок получается именно связанный с Porsche Cayenne, потому что есть свои технологические отверстия, есть свои нюансы, и, соответственно, у каждого специалиста, моториста, есть своя технология, которую он хочет. И да, говорит, у меня, говорит, лучше, так надо делать, чуть ли не по столам стучат. Спасибо за советы парней, которые подключаются. Спасибо вам за комментарии, которые вы пишете. Я думаю, что все будет хорошо. Вот этот носик будет в радиаторе, рано или поздно. И, возможно, все это дело будет функционировать, и сквозь него будет проходить жидкость. В общем, увидим, что получится. На сегодняшний день пока новости такие. Мы сидим в ожидании, ну и делами такими занимаемся, плюс еще у нас Нива. Всем пока!